Храп у детей. Рассмотрим, с чем же он может быть связан. Наиболее частая причина храпа именно у детей – это гипертрофия аденоидной ткани и нервных миндалин. Мы проводим осмотр наружных лор-органов. Наиболее точные в плане аденоидов является это рентген носоглотки, либо эндоскопия носоглотки, в зависимости от возрастных критериев ребенка и технической обеспеченности клиники. Миндалины доктор может оценить небные прямо на осмотре. Если ваш ребенок храпит как добрый молодец, приходите, проконсультируем.